Как и когда вы попали на территорию Донецкой области? В конце апреля я нашел в социальных сетях номер телефона, позже с которым созвонился. Он мне сказал, что можно участвовать на стороне Донецка, так называемых ополченцев, чтобы получить денежное вознаграждение. Ну, с оружием в руках стоять на блокпосту в городе Славянске. Обещал он нам 15 тысяч гривен, не знаю, за месяц, быстрее всего. Прямых таких бой столкновений часто не принимал. Потом получил ближайшие дни ранения, после чего был переправлен в Российскую Федерацию на территорию Ростовской области. Таких как я, там, ополченцев, было там ранено довольно-таки много. Потом, после выписки из получается, больницы, нам было предложено Ильеха дальше воевать. Или делайте, что хотите у вас. М -м. Едьте домой, едьте, работайте, что хотите, делайте. Я выбрал как бы остаться в России, чтобы... По остаться... а какой причине? Почему ты не поехал дальше участвовать в боевых действиях? Ну, не поехал, а участвовать в боевых действиях, потому что как бы там то, что обещают, деньги их не платят, больничные не платят, и смысла там, не вижу никакого дальше в всем этом продвижении. Я решил остаться так, чтобы залечить раны в России, а потом ехать домой. Через некоторое время, после того, как я был в России на территории въезда в Украину потом, я был принят правоохранительными органами.